Всем привет и, как всегда, хорошего настроения. Сегодня мы рассмотрим один очень неплохой дрон Seafly Phase 2. В принципе, его можно назвать бюджетным, но это, наверное, будет самый потолок бюджетных квадрокоптеров. Он обладает отличными характеристиками, которые сравнимы с более дорогими дронами, но цена его ощутимо меньше, хотя в принципе не маленькая. Начнем сразу с того, ради чего и покупается большинство таких девайсов, то есть с камерой и с качества съемки. Дрон несет на борту камеру, работающую под управлением чипа Umbrella A12 и сенсором Sony. Камера крепится на трехосевом подвесе. Сейчас уже довольно много дронов имеют такой подвес, но, как вы видите, у данной модели качество видео очень даже на уровне. Видео пишется в разрешении 4К, 30 кадров в секунду. Для записи видео на дроне предусмотрен слот под карту памяти microSD. Поддерживаются карты памяти до 128 ГБ. Важное замечание. Чтобы видео записывалось качественно и без тормозов, желательно, чтобы карта памяти была с классом скорости UHS-1 U3. Поворотом камеры можно управлять дистанционно, с пульта управления. В комплекте идет защитный кожух. Не забудьте снять его с камеры перед полетом. Еще одна классная фишка этого дрона – скорость. В рамках своей ценовой категории она просто огромная – 72 км в час. Вряд ли кто-то из ближайших собратьев сможет таким похвастаться. Дальность полета тоже впечатляет. Производитель вообще заявляет о 5 километрах. Если летать в городе среди домов, где много источников, засоряющих радиоэфир, вряд ли он так далеко улетит. А вот за городом вполне можно рассчитывать на 2-3 километра. Кстати, почему такая большая дальность? Дело в том, что видеосвязь здесь организована не так, как практически у всех более дешевых дронов, которые связывались напрямую через Wi-Fi с камерой. Здесь вам необходимо будет связываться по Wi-Fi только с пультом управления, а он уже будет осуществлять прием видео с дрона и передавать на ваш смартфон, как это реализовано на, например, DJI или Hapsan. Кстати, никакого Wi-Fi 5 ГГц в вашем смартфоне здесь не потребуется. Связь с пультом осуществляется на обычной частоте 2,4 ГГц, которая поддерживается любым смартфоном. Видео передается на телефон в разрешении 720p. Высота полета квадрокоптера 500 метров. Если вы решите подняться на максимальную высоту, которую, кстати, можно ограничить в приложении, помните, что делать это желательно в полный штиль, ну или когда ветер самый минимальный, так как если у Земли совсем безветренно, на высоте 500 метров ветер может быть намного сильнее. Узнать скорость ветра на разных высотах в вашей местности можно через сайт или приложение Vent2Sky. Ссылка будет в описании под видео. Сильным можно считать ветер примерно от 7 метров в секунду. Еще стоит напомнить, что максимальная разрешенная высота полетов для беспилотных летательных аппаратов в нашей стране 150 метров. Выше начинается зона малой авиации. Как вы будете летать, ваше личное дело, но я просто предупредил. Время полета дрона в районе получаса, что очень даже неплохо. Аккумулятор имеет емкость 3100 мАч при напряжении 11,4 вольта. Теперь немного о пульте управления. Как вы уже поняли, он работает в связке со смартфоном, на который необходимо установить специальное приложение. Сам пульт выглядит вполне минималистично, ничего лишнего. Заряжается он через microUSB порт, аккумулятор пульта 2600 мАч. Имеются два раскладные держателя для телефона. Помимо стиков управления и кнопки включения, есть кнопка автовозврата, кнопка взлета и приземления, кнопка паузы, которую можно нажать, чтобы прервать выполнение дроном текущей операции и зависнуть. На торце спереди расположены кнопки фото и видео, а также колесико поворота угла камеры. В середине находится кнопка включения и отключения GPS. Его отключение может понадобиться при полетах в помещении. Для этого, кстати, у дрона на пузе расположены оптические датчики и ультразвуковой датчик. С их помощью он может ориентироваться в закрытых пространствах. Стены или другие препятствия перед собой дрон не определяет, так что будьте внимательны при полетах в помещении. Внешне данная модель выполнена вполне стильно и привлекательно. Вообще дрон выпускается в нескольких видах глянцевой расцветки, правда не у каждого продавца есть в наличии все цвета. Спереди расположен интересный элемент в виде радиаторной решетки, добавляющий квадрокоптеру неповторимости. Интеллектуальные режимы полета. Здесь квадрокоптер обладает парочкой режимов, которые вы не встретите в более дешевых моделях. Есть функция движения по спирали. Дрон совершает облет вокруг выбранного вами объекта с увеличением радиуса и высоты. Отлет с набором высоты. Квадрокоптер удаляется от вас задом, постепенно набирая высоту. В итоге получается красивое видео. Остальные функции вполне стандартны. Функция Follow Me или Следуй за мной. Благодаря ей дрон летит за вами на небольшом расстоянии. Она очень удобна для съемки в движении и видео-селфи. Облет точки интереса или движение по орбите. Квадрокоптер совершает облет по кругу выбранной вами точки и по выбранному радиусу. Режим тоже предназначен в основном для эффектной съемки. Движение по точкам.
Дрон следует по GPS-координатам, которые вы ему задали в приложении. Return to home или возврат домой. Квадрокоптер самостоятельно возвращается на точку взлета по вашей команде или по разряду батареи. Он автоматически контролирует расстояние, на которое улетел, и остаток заряда батареи, чтобы в нужный момент вернуться назад и не упасть где-нибудь по дороге. Имеются комплектации как с удобной сумкой для переноски, так и без нее, если вы хотите сэкономить. Также можно выбрать варианты с различным количеством аккумуляторов. Что сказать в итоге? Очень хорошая модель для съемки видео просто для развлечения или в путешествии. Производитель постарался отлично. Наверное, даже и добавить больше нечего. Поэтому буду заканчивать. Ссылки на этот и другие квадрокоптеры будут в описании под видео. Если ролик был для вас полезен, ставьте лайки и подписывайтесь на канал. Правильного вам выбора и отличных полетов. Пока!